Медкомиссия на початку 2014 року была дивна. Але вона была. Я зашел в кабинет. навпроти сидело трое лекарив. Здравствуйте, присаживайтесь. Здравствуйте. Спасибо. Жалобы на здоровье есть? Конечно, есть. Не 20 лет же. А такие, чтобы не служить, есть? Есть. Секунд 20 дивились на мене и чегось чекали. А воевать хотите? Нет, конечно. Какой нормальный человек хочет воевать? Знову долгая пауза. Старший ликар выгадывал наступное запитание. А в армию хотите? Там сейчас убить могут глупо хотеть в армию во время войны. Ликар, подумав, ще спих щуличись щулячись на мене. А пойдете? А вот это правильный вопрос. Я мало что помню про военное дело, но если я нужен, то конечно пойду. Нужен! впевненно выгукнув ликар. Тогда пойду. Отлично! Здоров! Следующий.